руку, не видно, что руку поднял, получил шаровую. И туда. Так. Просто встречный бой. Ух ты, я маску не одел. Минус 3. Убит! Кстати, вообще пошел. Минус 2. Еще минус 1. Минус 2. Бессмертный. Минус. Минус 1. Убит. Идем в бой опять. Народу, блядь, нет на центре никакого. Ну все, тогда 5 минут. Тогда же уже сейчас это объявится эту игру. Второй раунд.
Убил же. Убит. Убит же. Убит. Ну капец. Бля. Вот это постава. Артем, кто там разбивает? Да. -1.
Ушел. Минус 2. Убит! Минус. Минус. Вроде играем. Да я что-то не знаю, мы сидим уже, блядь, час в доме, никто не понимает никаких действий. Все, играем дальше, все. Дом надо там оборонять. Убит. Мертвые не сдают. А?